Я думаю, сегодня хороший на самом деле день и, может быть, один из самых лучших в этом, в, ну, в этом году и, наверное, в начале следующего года. Потому что такая, такое, такое удачное решение всех важных вопросов. Так долго собирались и избрали, наконец-то, спикера молодого, талантливого. Теперь нас, я не знаю, какой он будет спикер, но теперь нас точно не будут обвинять в антисемитизме в Европе. Сформировано большинство. А вот проблема с больш... Мы будем сталкиваться очень часто. И мы политологи, и вы и вы журналисты, потому что на самом деле большинство очень рыхлое, и предстоит еще выбраться из этого из этого большинства, сформировать настоящее парламентское большинство, не сколько профессионалов, я думаю, там все станут профессионалами, сколько людей, которые сумеют все-таки стать реформаторами. Колоссальная проблема о, о создании оппозиции. Вы понимаете, у нас э, мы находимся в очень, э, в очень нехороших иллюзиях, что если люди назвали себя оппозиционерами, значит они уже оппозиционеры. Мой себе представить Германии 1947 года выборы бундестага после после разгрома немецко-фашистской Германии когда партия бывших нацистов возглавляемая рейс-канцлером администрации президента Гитлера становится оппозицией возможно такое конечно же нет поэтому на самом деле нам еще предстоит сформировать оппозицию которая будет радикальней демократичней и более Честнее, чем большинство, и в этом ничего плохого нет. Очекайте, а, те, а которые... с кого формовать эту честную позицию? А, а вы не переживайте, я думаю, что буквально в ближайших несколько несколько недель, может быть месяцев, я думаю, уже на следующую сессию на следующую сессию выделится группа группа, которая будет ну требовать большего от от нашего большинства, потому что 300 человек это немножко подозрительно.